знакомая, замечательная, очень замечательный человек. В принципе, она профессор каких-то технических наук, я не буду уточнять этого, да. Она человек достаточно пессимистичный, с исследовательским умом, которая во все вникает и во всем старается разобраться. Задавала кучу вопросов по составу, по действию препаратов, но брала этот продукт и продолжала его пить. И самое удивительное, когда она мне сказала: Марина, а продукт-то работает. У нее был вот сухой кашель, это кандидоз. Он прошел, гноились глаза перестали гноиться. И самое удивительное, для людей в возрасте нормализовался стул. Когда идет правильная очистка организма, это она пропила очистку, она пила клебоксан, она пропила не 2 курса, а 3 курса. Она пропила паразитарку 3 курса, взяла у меня сок пшеницы, и вот буквально на днях она попросила еще сок пшеницы и клебоксан. Еще раз чистку лимфы. То есть она действительно задавала целую кучу вопросов, пыталась вникнуть во все, сомневалась во всем. Но для меня ей за 60. Точно не знаю, но что за 60, это точно. Приблизительно лет на 10 она старше меня. Вот.